Третьего дня в телеграм-чате про Fusion 360 пробегал вопрос, в котором человек спрашивал, в чем разница между операциями Move Face, Offset Face и Extrude, если все эти три операции дают один и тот же результат. Вопрос может показаться новичковым, но на нем можно показать, чем эти операции действительно друг от друга отличаются. И поэтому, конечно же, я не мог упустить возможности, чтобы на этом примере записать очередное обучающее видео, в котором еще раз объяснить, что эти операции делают на самом деле, потому что я очень люблю, когда сложные вещи становятся понятными. Итак, для того, чтобы продемонстрировать разницу между этими операциями, я сделал небольшой кубик и сделал филет у него по одному из ребер. И теперь давайте посмотрим. Вот он, Extrude, Move и Offset Face. На самом деле, мне кажется, единственная ситуация, в которой все эти три команды дают одинаковый результат, это если применить их вот к этому плоскому, к этой плоской грани, к этому плоскому фейсу. Так, берем Extrude. Смотрим. Действительно, можно сюда сдвинуть, можно внутрь сдвинуть. Но только внутрь все красится красным. Сейчас я объясню, в чем дело. Подождите. Значит, можно туда-сюда. Все работает. Можно сделать Move. Переключиться в режим Face. И точно так же сделать. Можно сдвинуть сюда, можно сдвинуть сюда. Только теперь уже красным не красится. Запоминаем. Теперь берем Offset Face. Жмем сюда, двигаем сюда-сюда. И действительно, выглядит все так, что результат всех трех операций будет абсолютно одинаковый. Теперь давайте разбираться в том, что происходит на самом деле. На самом деле операция Extrude находится в меню Create, и это неспроста, потому что Extrude создает дополнительную геометрию. На самом деле, для тех, кто досмотрит до конца, я покажу небольшой бонус, в котором докажу, что Extrude может не только создавать, но еще и уничтожать геометрию. Это будет интересно. Итак, Extrude находится в Create, он создает геометрию, запоминаем. Move и Offset Face находятся в меню Modify, и они изменяют геометрию. И это важно. Давайте еще раз посмотрим на операцию Extrude, что же она делает на самом деле. На самом деле операция Extrude, когда вы выделяете грань, берет контур этой грани, в данном случае это замкнутый контур, который состоит из 1, 2, 3, 4 прямолинейных отрезков и одной дуги, и затем строит новую геометрию в том направлении, в котором вы вытягиваете стрелочку. Если вы вытягиваете стрелочку вот сюда, то новая геометрия строится и тут же присоединяется к тому телу, на котором эта грань находилась. Операция Join подразумевает, что что-то к чему-то присоединяется. И это именно то, что сейчас происходит. Мы не видим здесь шва, потому что Fusion-то все-таки умный. Он сразу понимает, что вот эти две плоские грани, которые здесь образуются, их можно объединить в одну, и поэтому не рисует здесь шва, не рисует дополнительного ребра. Но изначально оно там все-таки появляется. Очень хорошо видно, что если сдвинуть стрелочку вот сюда, то все красится красным. Что же это такое? Это сейчас мы построили тело и вырезаем это тело из уже существующего. Это то, что происходит сейчас на самом деле внутри операции Extrude. Операция Extrude выполняется в два этапа. Кто проходил мой курс, они это все очень подробненько знают. И здесь в операции мы видим слово cut, то есть вырезать. Создается новое тело, и это новое тело вырезает что-то из существующего тела. Давайте теперь задачку посложнее, укажем вот эту грань. И здесь все становится совершенно очевидно. Вот так мы наращиваем тело, вот так мы вырезаем из него. То есть здесь разница становится совершенно очевидна. Кроме того, в операции Extrude вы можете выбирать только плоские грани. Вот эту вот цилиндрическую поверхность вы выбрать не можете. Собственно, теперь все становится видно, что операции абсолютно разные. Давайте пойдем дальше. Возьмем Move в режиме Faces, естественно, потому что мувить можно разные вещи, в данном случае мы хотим передвигать грани. Возьмем вот эту грань, так же как и раньше, начинаем сдвигать ее сюда, сдвигаем сюда. Как вы видите, никаких операций Join или Cut здесь не появляется, потому что никакого вырезания либо добавления не происходит. Мы действительно взяли ту самую грань и двигаем ее. Что здесь интересно? Во-первых, кроме
прямолинейного сдвига туда-сюда, вы можете эту грань сдвинуть еще и вот так. Смысла в этом мало, потому что вы сдвигаете бесконечную плоскость фактически, и что вы ее сдвинете так, что так, Fusion, собственно, все равно. Но вот такие повороты становятся уже более интересными. Экструд такого сделать не может. Мы берем грань и поворачиваем ее. При этом соседние грани должны подстраиваться под это, они образуют новую линию пересечения со старых граней с новой повернутой гранью. Ну как новой? Мы понимаем, что это та же самая грань, но она теперь располагается немножечко по-другому. Кроме того, операция Move позволяет выбирать не только плоские грани, плоские фейсы, но еще и вот эту цилиндрическую поверхность мы тоже совершенно спокойно можем взять и вот так вот подвигать. Так как при движении здесь могут образоваться зазоры, Fusion этому никак не может способствовать, и поэтому делает так, чтобы соседние смежные грани тоже подвигались с той гранью, которую мы перемещаем. Он даже предупреждает нас ворнингом в углу экрана, что дополнительные фейсы тоже двигаются, для того, чтобы не образовался зазор. Собственно, все понятно. Единственное, на что нужно обратить внимание, что та цилиндрическая грань, которую мы взяли, она не изменяется. Радиус скругления остается точно таким же. Радиус 12,5, он так и будет 12,5. И здесь мы точно так же можем взять эту грань, можем вот так вот ее повернуть, можем вот так вот ее повернуть. То есть делать можем с ней все, что захотим. Но эта грань не видоизменяется, она только перемещается. Это важно понимать, радиус этого скругления остается неизменным. Естественно, если мы возьмем вот эту грань, как я показывал в экструде, то тоже ближайшее скругление начинает двигаться вслед за ним. При вращении этой грани ближайшее скругление тоже начинает немножечко подстраиваться. Вот такая интересная операция Move в режиме Faces. И, наконец, третья операция – это Offset Face. Любимая моя, поэтому сейчас я буду очень долго про нее говорить. И много хорошего, конечно. Берем плоскую грань, как и делали до этого. Двигаем сюда, двигаем сюда. Кажется, что ничего не меняется. По внешнему виду все очень похоже на операцию Move. Но не дайте себя обмануть. На самом деле это, конечно же, не Move. Но как же увидеть? Как? Какая разница между Move и Offset Face? Здесь происходит то же самое. Offset двигает за собой соседнюю скругленную грань. Причем кажется, что офсет какой-то бесполезный, он не позволяет ничего повернуть даже, но нет. Если мы возьмем и укажем вот эту скругленную грань, то здесь разница становится очевидной. Мы не сдвигаем грань, на самом деле мы ее видоизменяем. Когда мы используем операцию Offset, Fusion не двигает грань, а он изменяет ее так, чтобы она сдвинулась как эквидистанта от исходной грани. Поэтому, когда мы применяем offset к криволинейной поверхности, то на самом деле мы строим эквидистанту, и радиус этого скругления меняется. При муве он не меняется. Вот так, его можно даже свести к нулю. Это тоже вполне допустимая операция. Не знаю только, зачем вам это нужно будет, но тем не менее, сделать это можно. В этой операции можно выбрать несколько граней и, например, дать дополнительное смещение по всей поверхности. Эта операция очень удобна, когда нужно создать дополнительный зазор для печати между деталями, либо сделать деталь, нарастить деталь или любую модель равномерно по всей поверхности. Вы просто указываете все поверхности, которые нужно нарастить, или наоборот скукожить, и даете необходимое смещение. Операция Offset Face видоизменяет грань, она создает эквидистантную грань от исходной. Но при этом мы оставляем ту же самую грань, потому что Offset находится в меню Modify. Теперь для тех, кто досмотрел до конца, я покажу, как можно определить, та же самая эта грань или не та же самая. И как можно определить, Extrude удалил что-то, удалил какую-то геометрию или не удалил. Сейчас мы сделаем дополнительную операцию. Мы сделаем Fillet и в качестве исходника укажем не ребро, а вот эту грань. Это важно, чтобы в операции Fillet появилась надпись «1 face». Затем задаем какое-нибудь совершенно неважно какое скругление и нажимаем «Ок». Что мы сделали? Мы создали операцию, которая ассоциативно зависит от исходной грани.
Вот здесь, когда Fusion запоминает один фейс, на самом деле внутри он запоминает уникальный идентификатор вот этой грани. И эта операция нужна нам только как индикатор того, вообще существует та грань в модели или не существует. Откатываемся на шаг назад до операции последний филет. Берем операцию offset face и сдвигаем эту грань. Сдвинули, накатываем маркер таймлайна вперед на операцию филет. Вы видите, что филет выполняется. Это значит, что вот этот фейс, который он запомнил, он никуда из модели не делся. Он остался с таким же номером. Просто сейчас его геометрия немножечко изменилась. Она находится на некотором расстоянии от исходного фейса. Но сам фейс с точки зрения структуры модели сохранен. Откатываемся обратно, удаляем, делаем move. Как вы догадываетесь, move тоже здесь вполне себе сработает. Сделаем вот так, видоизменим эту грань, накатываем филет обратно, и филет прекрасно выполняется. Потому что ему все равно, где находится этот фейс, ему главное, чтобы сам идентификатор был сохранен. Поэтому он прекрасно выполняется. Удаляем операцию move, опять откатываемся обратно и наш extrude. Берем грань, немножечко нарастим ее буквально на 17 мм, накатываем филет и видим, ай-яй-яй, филет error, потому что та грань, которую филет ожидал здесь увидеть, теперь уничтожена. Extrude нарастил тело, удалил ту грань, которая осталась на стыке, и приделал к исходному телу новое тело, которое он замечательно построил. Именно поэтому операция филет ругается. Та исходная грань, которую эта операция ожидала увидеть в модели, теперь больше не существует. Список пустой, один фейс уничтожен. Вот такая вот операция Extrude. Спасибо, что посмотрели. Я надеюсь, что какие-то вещи и алгоритмы Fusion стали немного понятнее. Удачи, пока-пока.